Ебаный в рот, скорую сбил. Блять, урод ебаный, а! Ебать! Пиздец, блядь! Нифига себе. Что случилось? I just want to preface this by you are about to hear the most annoying sounding voice in your life. Oh my god, I would definitely say this because I'm so nosy. Like I'd go through their messages, see who. 这个可以拿来贴售吗？可以，像连张总统都这样偷了，我觉得今天恐怕会比较。所以嘛，所以我才说当初其实能够多容许。Fuck you! Fuck you! From the moment you step inside our state-of-the-art facility, you'll be... Surprise, motherfucker. Look at what they did. They lit buses on fire, limousines on Сам на съездишь. Долбоёб. Пиздец, блядь, в одного можно машину и не удержать. Блядь, ёбаный. Сука. Ёпта.
вот с такими дебильными названиями. Твою мать! Ебаная, блядь. Пипери даже слушать ее не хотел. На самом Ой, бля! Нас прости. Алло. Volvo XC70. Твою мать! Блядь. Охренеть. Не, мы Катю сразу выпустили. Ебать. Да ёб твою мать, блядь. Пиздос. Знаете, как устроена система? Твою маму, блядь. Твою маму, блядь. О, ми виграли. О! О!
Ребята, тормозим аккуратно. No. Нахуй. Исторический прорыв, который повлияет на развитие всей мировой энергетики. Китай сообщили о начале полноценной добычи газовых гидратов. Иначе это... С работы приходила в 9 часов вечера, а уходила в 8:30. Твою ж мать. Alright, not only did you go out and get this new Kia Sportage, you got the one with the all-wheel drive, a panoramic sunroof, Apple CarPlay.
российской столице плюс 5, атмосферное давление повышенное, 752 миллиметра ртутного столба. Ты что, долбоёб? Ты чё, блядь? Ты чё, дебил, блядь? Пиздец. Блять! Блять! А! Ох, хорошо-то как. Магазины, кафе, стоматология, детский сад. Все на территории комплекса. Звоните 8 800 700 6934. 8 800. И, наконец, Александр Пилюкин нам говорит, я родился в год кота и кролика. Да, братуха? Не проехала? Нет. Oh, shit. Ой, ой, блядь, ой, ой, жизнь. Подожди, перезвоню, тут авария жесткая.